No! Старина Дерека тащит королеву и цок-цок-цок домой. Ты оглянуться не успеешь. От принца никто не спрячется. Да, он храбрец. Храбрец. Он глупец. Жан-прык. Очень глупо лезть в самое пекло. Он принц, как и я. А принцам не пристало рисковать драгоценной жизнью. Совершить уже немало. Я подвигов сумел. Я в пасти к аллигаторам нырял. Отважен, безрассуден был всегда и очень смел. Я много раз своей жизнью рисковал. Так вести себя должны одни плебеи оголтелые, что не составит чести. Всем им можно разрешить своей жизнью рисковать, ну а принцам это вовсе ни к чему. Но Жан-прык делает все для друзей. О, делает все для друзей. Делает все для друзей, мой друг. Делает все для друзей. Друзьям поможешь в горе. Станет мир вокруг веселей. Если страшно, ты скажи. Нет, друзей. Для друзей ты сил не жалей. Я кидался в пекло, я героем был, дрался, побеждал без труда. Но если вы опять в смертельный бой, ребята, ввяжетесь, то всех нас ждет огромная беда. И я, друзья, не стану кривить душой, охота драться у меня что-то прошла. И лучше пусть другой своей рискует головой, а у принцев поважнее есть дела. Но Жан-прык про лень и трусость. На помощь ты другу придешь. И ты сможешь опять легким героем стать. Погибнешь, а друга спасешь. Так гляди веселей. Держись за друзей. Тебя мы знаем. Ты наш герой. Не проебешь.